В имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Услышь, Пане, когда глощно волам, о Тобе мови мое сердце, шукай Его обличе. Бенде шукал обличе Твоего, Пане, не закрывай преде мной своей тважи. Drodzy bracia i siostry, już kolejna, siódma niedziela wielkanocna i okres wielkanocny powoli zbliża się do swego końca. W następnym tygodniu już będziemy obchodzić uroczystość zesłania Ducha Świętego. No tak już się stało, że nie tylko Wielki Post jest szczególny, inny niż wszystkie inne, ale też również ten okres wielkanocny. Tym niemniej cieszymy się z tego, że możemy być w Kościele, że możemy razem się modlić, jak będąc obecnymi fizycznie, tak również za pomocą środków społecznego przekazu. Rozpoczynając tą mszę świętą przed Panem Bogiem, wyznajmy nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i Wam, bracie i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i Was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiluje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię. Wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste. Świętym chwalę Boga Ojca. Amen. Amen. Módlmy się. Wszechmogący Boże, wierzymy, że nasz Zbawiciel zasiada w chwale po Twojej prawicy.
выслухай наше благання, і справ, аби ж ми згодні з Його обітницом, отчували, же позостає з нами аж до скончення свята. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Gdy Jezus został wzięty do nieba, apostołowie wrócili do Jerozolimy z góry, zwanej Oliwną, która leży blisko Jerozolimy, w odległości drogi szabatowej. Przybywszy tam, weszli do sali na górze. Przybywali w niej Piotr i Jan i Jakub i Andrzej, Filip i Tomasz, Bartołomiej i Mateusz, Jakub, syn Alfeusza i Szymon Gorliwy i Juda, brat Jakuba. Wszyscy oni trwali jednomyślnie na modlitwie razem z niewiastami, Maryją, Matką Jezusa i braćmi Jego. Oto Słowo Boże. Czytanie z pierwszego listu świętego Piotra Apostola. Najdrożsi, cieszcie się, im bardziej jesteście uczestnikami cierpień Chrystusowych, abyście się cieszyli i radowali przy objawieniu się Jego chwały. Błogosławieni jesteście, jeżeli złożyć On wam dla imienia Chrystusa, albowiem Duch chwały, Boży Duch na was spoczywa. Nikt jednak z was niech nie cierpi jako zabójca, albowiem złodziej, albo złoczyńca, albo jako niepowołany nadzorca obcych dóbr. Jeżeli zaś cierpi jako chrześcijan, niech się nie wstydzi, ale niech wychwala Boga w tym imieniu. Oto Słowo Boże. Oh!
serce wasze. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniosłszy oczy ku niebu, powiedział: Ojcze, nadeszła godzina. Otocz Syna swego chwałą, aby Syn Ciebie nią otoczył i aby mocą władzy udzielonej Mu przez Ciebie nad każdym człowiekiem dał życie wieczne wszystkim tym, których Mu dałeś. A to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz Tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Ja Ciebie otoczyłem chwałą na ziemi przez to, że wypełniłem dzieło, które mi dałeś do wykonania. A teraz Ty, Ojcze, otocz mnie u siebie tą chwałą, którą miałem u Ciebie pierwej, zanim świat powstał. Objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata. Twoimi byli i Ty mi ich dałeś, a oni zachowali Słowo Twoje. Teraz poznali, że wszystko, cokolwiek mi dałeś, pochodzi od Ciebie. Słowa bowiem, które mi powierzyłeś, im przekazałem, a oni je przyjęli i prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem, oraz uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. Ja za nimi proszę, nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Wszystko bowiem moje jest Twoje, a Twoje jest moje. I w nich zostałem otoczony chwałą. Już nie jestem na świecie, ale oni są jeszcze na świecie, a ja idę do Ciebie. Oto Słowo Pańskie. Уважаемые прихожане, каждый раз, когда мы читаем фрагменты Евангелия от Иоанна, я каждый раз должен констатировать, что как бы мне этого не хотелось, то все-таки не хватило бы мне этих 15-20 минут проповеди, чтобы углубиться в тот фрагмент, который мы читаем. Поэтому и сегодня фрагмент Евангелия от Иоанна, который достаточно сложен, я оставлю, может быть, когда-нибудь на потом. Обратим же наше внимание на первое чтение из Деяний апостолов. Если вы не знаете, то я вас научу. Если же знаете, то я напомню. Евангелист Лука, как говорит традиция, написал две книги Нового Завета. Можно сказать, что написал такой двухтомник. Первый – это, конечно же, само Евангелие от Луки. И второе – это книга апостольских деяний. Эти две книги на самом деле всегда нужно читать вместе, а не разделять. Потому что для Луки очень важно было то, что сначала Иисус идет в Иерусалим, в Иерусалиме совершает дело спасения человечества, и потом эта благая весть из Иерусалима расходится по всему миру. И когда мы читаем эти фрагменты, когда читаем уже о событиях, которые были после воскресения Христова, по крайней мере, у меня в детстве были такие вопросы. А чем же занимался Иисус эти 40 дней между воскресением и вознесением? Что Он делал? Сегодняшний фрагмент Деяний апостольских показывает то, к чему привели эти деяния Иисуса уже после Его воскресения. Мы видим, что апостолы вместе с некоторыми женщинами вместе пребывают на молитве. Так что же делал Иисус до этого, что Его действия привели к тому, что Церковь собралась в одном месте? Если мы внимательно проследим фрагменты не только Евангелия от Луки, но также три других Евангелия, то мы увидим, что Иисус пытался собрать их снова вместе. Вспомните, евангелист Лука описывает ситуацию, что после воскресения Христова двое учеников, разочаровавшись, отправились в соседнюю деревушку Эммаус, недалеко от Иерусалима, с таким отношением, что, ну, было хорошо, но, увы, закончилось, и, к сожалению, ну, Иисус умер, и все. И на этом вся эта эпопея с Мессией завершена.
Но мы видим, что с ним им на дороге встречается уже воскресший Иисус, и они, распознав его, возвращаются в Иерусалим к апостолам, которые, ну, тоже начали сомневаться. Затем, если мы посмотрим на Евангелие от Иоанна, то там тоже встречаем интересные события, что апостол Петр говорит: «Ну, все закончилось, я иду ловить рыбу», как бы возвращаюсь к той жизни, которая была до встречи с Иисусом. И снова несколько раз Христос им является и указывает им на то, что возвращения к прошлой жизни уже не будет, что теперь они призваны к чему-то большему. Другими словами говоря, что одно из действий, которое совершал Иисус, Он пытался Своих разочаровавшихся учеников снова собрать вместе, чтобы они не разбежались по свету с таким чувством разочарования, что, ну, все закончилось. И то, что мы сегодня читаем, что уже после Вознесения Господня апостолы пребывают на молитве, означает также и для нас одну достаточно важную вещь. Для Иисуса каждый христианин важен в отдельности, но также для Него важна и Церковь как единство христиан, важна и Церковь как община людей, которые вместе направляются ко спасению. Мы можем, конечно же, сказать, что Церковь — это всего лишь такой социологический фактор, что мы собираемся здесь, ну, просто потому, что это такой своего рода католический кружок по интересам. У нас есть общие интересы, и мы ходим молиться. Одни идут играть в футбол, а другие по воскресеньям идут молиться, а третьи, как иногда мы здесь видим, с желтого кукурузника прыгают с парашютом. Каждый занимается тем, что любит. Но если мы говорим о Церкви, то недостаточно остановиться только на этом уровне человеческом, что мы просто здесь собираемся, потому что у нас есть общие интересы, общий Христос. Здесь есть нечто более глубокое. Если мы углубимся в теологию Церкви, то мы увидим, что на протяжении веков христиане понимали себя как нечто большее, чем просто общину людей, у которых есть общность интересов. Они понимали себя как члены одной церкви. Они понимали себя как единое тело Христово. То есть Христос — это глава, а все мы являемся частями Его тела, в которых каждый друг друга дополняет. Если мы посмотрим друг на друга, то мы увидим, что нас здесь нет одинаковых людей. Если мы посмотрим, ну, допустим, на сколько в Латвии священников, где-то 160, наверное, да, то мы увидим, что нету двух одинаковых. Каждый служит так, как умеет, на меру своих талантов, на меру того, что Господь ему дал. Если мы посмотрим на христиан, которые молятся в церкви, то нет двух христиан, которые молятся одинаково. Да, мы повторяем одни и те же слова молитвы, но тем не менее это не означает, что человек молится одинаково. Люди молятся одинаково. У каждого из нас свои интенции, с которыми мы сюда приходим, свои мотивации. Каждый из нас здесь обретает что-то свое. Мы все разные. И Христос эту церковь, нужно сказать, основал как единство христиан, как людей, которые в этой церкви дополняют друг друга, которые вместе идут ко спасению, как единый народ Божий, который не только собирается здесь, в этом мире, для того, чтобы молиться вместе, но цель которого является собраться когда-нибудь там уже, по той стороне реальности, в том месте или в той реальности, которую мы в христианстве называем раем. И поэтому, когда мы говорим о христианстве, то всегда у нас есть, можно говорить всегда о таких двух измерениях отношений. Первое – это отношение с Богом, отношение к Богу. Второе – это отношение к ближнему. Апостол Иоанн в одном из своих посланий потом напишет: «Как ты можешь говорить, что ты любишь Бога, если ты одновременно ненавидишь своего ближнего?» Это не просто какое-то морализаторство со стороны апостола, но это нечто большее. Это указывает на то, что мы, как христиане, едины друг с другом. И если мы, как бы это, может быть, вернее сказать, если мы не имеем этой взаимной любви друг к другу, как христиане, то о какой любви к Богу можно здесь говорить? Иногда мы можем встретиться с таким утверждением, что
я в Бога верю, но церковь мне, собственно, не нужна. Дело в том, что за таким заявлением стоит, наверное, такая мысль, что я верю в Бога, но церковь как институция не удовлетворяет моим потребностям. И действительно, мы как институция являемся далеко не совершенным институтом. И у каждого священника есть свои слабости, и о каждом из нас порой в интернете можно почитать много нелестных отзывов. И у каждого из нас есть свои недостатки и какое-то неумение управлять, допустим, тем, что происходит, как, ну, сейчас уже буду тайны открывать, ну, ладно, как Ксенц Андрис говорит, что, ну, вот мы делаем какие-то ремонты, да, как видите, происходит ремонт фасада. Но Ксенц Андрис говорит, что он делает это в первый раз в жизни, да, и понятное дело, что есть очень много аспектов, которых он просто не знает, да, что он где-то тоже совершает какие-то ошибки, допустим, не сообщив там в Буллвалде, допустим, или не поконсультировавшись с теми, кто ответственен, и так далее, и так далее. То есть всегда будет какой-то элемент несовершенства в этой институции. Но если мы говорим о единстве церкви, то мы посмотрите на апостолов. Иисус собрал их далеко несовершенных. Заметьте, что Евангелие и Деяния апостольские, и апостол Павел в своих посланиях не умалчивают о слабости институции церкви, что даже апостолы друг с другом там между собой спорили на тему разных вещей, как их решить, что еще во времена, когда Иисус их учил, они тоже много чего из этого не понимали. Но Он собрал их несовершенных. И церковь такой несовершенной институцией была всегда, и на самом деле такой наверняка всегда останется. Но в христианстве речь идет не о том, чтобы смотреть на институт, не в том, чтобы смотреть на ее внешнее проявление, но в христианстве речь идет о том, чтобы посмотреть намного глубже. Ведь нас друг с другом здесь соединяет не институция. Никто в церкви не говорит «ты обязан прийти», а если не придешь, то будет штраф. Ну, в наше время, скорее наоборот, можно прийти и штраф еще получить. Нас соединяет друг с другом не то, что кто-то нас принуждает здесь быть, но нас здесь соединяет, несколько пафосно выражусь, взаимная любовь. Во-первых, любовь к Богу, а затем любовь также друг к другу. И, конечно же, эта любовь тоже несовершенна. Мы можем сидеть в одной лавке с кем-то, кто может нас бесить просто, раздражать тем, что там розарием бьет по скамейке, или тем, что, может быть, отвечает громче, чем остальные, или поет не в попад. Мы всегда будем несовершенными, но именно таких нас несовершенных Христос сводит в одну церковь. И поэтому, дорогие братья и сестры, посмотрим несколько глубже, чем просто внешние признаки церкви. Зададим себе такой вопрос: если я являюсь частью церкви, то что меня сюда побуждает прийти? Очень хорошей проверкой, являюсь ли я человеком, который воцерковлен не только физически, не только формально, это мое отношение к христианам. Я понимаю, что у нас в Латвии, в нашем медийном пространстве, информация о том, что переживают христиане в Африке, она малодоступна. Если мы посмотрим наши порталы, то я не вспомню того, чтобы было, допустим, написано, что вот там, допустим, в Непале, да, есть христианские общины. Или где-нибудь в африканских странах там церковь переживает такие-такие кризисы. Или, например, что монахини среди амазонских племен занимаются тем, что лечат людей просто потому, что там нету квалифицированных врачей. Мы, конечно же, об этом ни о чем не узнаем из наших масс-медиа. Но если мы попытаемся хотя бы почитать христианские порталы, тот же Vatican News или другие, то мы увидим, что церковь переживает в мире очень разные проблемы. И то, что, например, нас волнует здесь, не всегда будет волновать человека, допустим, в той же самой Америке или в Австралии. Но, дорогие братья и сестры, хорошей проверкой является то, что если я вдруг буду читать новости о христианах совсем другой части мира, и если меня это будет в какой-то степени волновать, например, если они переживают какой-нибудь кризис, да, в связи с каким-нибудь скандалом, какие чувства во мне рождаются, какие мысли ходят в моей голове?
Может быть, я радуюсь тому, что кто-то попал в такую неловкую ситуацию, что какого-то ксенза там на чем-то поймали. Или, может быть, я соболезную этим людям, которые впали в разочарование из-за того, что вот там произошла такая вот неприятность. Очень важно понимать следующее, что мы, как христиане всего мира, объединены в одну общину. Не только приход сердца Иисуса, вот Форштадт и все. Не только приходы Даугавпилса, не только церковь в Латвии, но также и церковь всего мира. Мы все являемся христианами одной церкви. И хотя проблемы будут разные в разных местах мира, способ служения литургии будет разный. Попробуйте, может, вы не поедете, я тоже, наверное, никогда не поеду, но когда наши миссионеры из Африки присылают видео, как у них происходит рукоположение и, допустим, приношение даров в церкви с танцем, ты сидишь в своей Европе и думаешь, боже, как это дико, да, но у нас бы такое, если бы у нас вот сейчас начали бы танцевать негры и приносили бы святые дары, мы бы, наверное, покрутили бы пальцем у виска, потому что нам это непривычно. Но для них это является нормой. Когда я видел это в первый раз, я тоже думал, ну что они там, с ума посходили? Правда, потом приходит эта рефлексия, что они не посходили с ума, они так живут. Их способ переживания веры иной, чем наш. Но и они тоже являются нашими братьями и сестрами в вере. И, дорогие братья и сестры, уже завершая эту несколько уже затянувшуюся проповедь, я бы хотел вас побудить к тому, чтобы мы сами задумались над тем, а насколько я являюсь частью этой церкви, насколько я осознаю, что я тоже к этой церкви принадлежу, насколько я переживаю о тех христианах, которые, например, в этом мире являются преследуемой группой. Может быть, я сделаю открытие, но на самом деле, если мы спросим, какая группа людей в мире преследуется больше всего, это не будут геи, это не будут какие-то меньшинства, национальные, языковые и так далее. Это будут христиане. Есть одна ассоциация, называется Open Doors, я об этом буду повторять, потому что об этом говорить нужно. Так вот, это ассоциация, которая занимается мониторингом того, как живут христиане во всем мире, то эта ассоциация приводит статистические данные, что я сейчас не вспомню, мне кажется, в 2017 году по всему миру было около 20 миллионов случаев, когда христиане были дискриминированы именно потому, что они христиане. Начиная от самых простых вещей, что ты не имеешь права носить крестик, заканчивая до того, что кто-то был даже за веру убит. Это не означает, что 20 миллионов были убиты, это неправда, но 20 миллионов случаев дискриминации христиан. Это намного больше, чем случаев дискриминации по каким бы то ни было другим признакам. Но мы, конечно же, об этом не узнаем. И если мы, как христиане, зная об этом, молимся за тех людей, которые были каким бы то ни было образом преследуемы или дискриминируемы, то тогда мы можем говорить, да, что мы действительно принадлежим к этой церкви. Мы являемся теми, кого Христос собрал воедино. Но если я свою веру ограничиваю только до моих личных отношений с Богом, оставляя в стороне эту экклезиальность, то есть это отношение к церкви, то здесь о настоящем христианстве говорить достаточно трудно. Поэтому пусть это время, которое мы переживаем до сошествия Святого Духа, будет для нас таким временем тоже размышления. Действительно ли я являюсь христианином? Действительно ли то, что происходит в церкви, касается также и меня? Понятное дело, что мы изменить можем очень мало, но помолиться за других христиан нам никто никогда не помешает. И дай Бог, чтобы мы действительно, как христиане, были теми христианами, которые не только формально к церкви принадлежат, но которые в эту реальность церкви вошли обеими ногами. Вызнаем это раз нашим вяры. Вежу в единого Бога, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego Jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało.
Он то для нас люди и для нашего избавления стомпил с неба и за справом Духа Святого прийял тело с Марии Девицы и стался человеком, укшижеванный рунеш за нас под Понциюшем Пилатом, зостал уменьшенный и погребанный, из мертвых стал дня третьего, яко знаймя Письмо, и вступил до неба, сиди по правице Ойца, и повторне вшиде в хвале сондить живых и умарлых, а крулеству Его не бенче конца. Вежа в Духа Святого, Пана и Оживителя, который от Ойца и Сына походи, который с Ойцем и Сыном вспульня отбера увельбение и хвалы, который мувил шест пророков. Вежа в един святый, повшехный и апостольский костюм, везнає един хрест на отпущение грехов и очекує воскрешения умерлих и життя вечного в пришлом свете. Аминь. Дякуємо Богу за костюм и модлимо się, aby stał się dla ludzi naszego pokolenia znakiem obecności miłosiernego Ojca. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Dziękujemy Bogu za łaskę wiary daną naszemu narodowi i módlmy się, aby wydała ona obfity plon wierności Ojcu w codziennym życiu. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Dziękujemy Bogu za tych, którzy przyjęli słowa przekazane przez Chrystusa i módlmy się o utwierdzenie ich w wypełnieniu Ewangelii. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Dziękujemy Bogu za tych, którzy szczerze pragną zerwać z grzechem i módlmy się o siłę potrzebną dla nich w urzeczywistnieniu tego postanowienia. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Dziękujemy Bogu za to, że wybrał nas ze świata i módlmy się, abyśmy coraz bardziej rozumieli tajemnicę naszego odkupienia. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się także za naszych zmarłych, szczególnie za zmarłego Stanisława. Niech Pan Bóg po tamtej stronie obdarzy ich łaską życia wiecznego. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Panie Jezu Chryste, prosimy Cię, wysłuchaj nasze modlitwy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Bracia i siostry, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Cześć i chwała swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, przyjmij nasze modlitwy i dary, które składamy
i przez udział w świętej ofierze doprowadź nas do wiecznej chwały przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami. W górę serce. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On po swoim zmartwychwstaniu jawnie się ukazał wszystkim swoim uczniom i na ich oczach wzniósł się do nieba, aby dać nam udział w swoim bóstwie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając. Święty, święty, święty Pan, Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna, hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostolów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże, uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Janem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości.
Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój Wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, której żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami i z Duchem Twoim. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ojcze, proszę, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Alleluja. Wierzę w Ciebie, Panie, coż mnie obmył z win. Wierzę, że człowiekiem stał się Boży Syn. Miłość Ci kazała krzyż na plecy brać. W tabernakulum zostałeś, aby z nami trwać. Jesteś przewodnikiem mym do wieczności bram. Tam przygarnisz nas do siebie. Módlmy się. Wysłuchaj nas, Boże nasz Zbawicielu,
i przez udział w Eucharystii umocnij naszą ufność, że cały Kościół zjednoczy się w chwale z Chrystusem swoją głową, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Boże Ojcze, Stwórco Świata, Wszechmogący i Miłosierny, który z miłości do nas posłałeś na świat swojego Syna jako lekarza duszy ciał, spójrz na swoje dzieci, które w tym trudnym momencie niepewności i lęku w wielu regionach Europy i świata zwracają się do Ciebie, szukając siły, zbawienia i pocieszenia. Uwolnij nas od chorób i strachu, ulecz naszych chorych, pociesz ich rodziny, daj mądrość rządzącym, energię i siłę lekarzom, pielęgniarkom, wolontariuszom, wszystkim, którzy pracują dla dobra bliźnich, życie wieczne zmarłym. Nie opuszczaj nas w chwili próby, ale uwolnij nas od wszelkiego zła. Oto Cię prosimy, który z Synem i Duchem Świętym żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Maryjo, uzdrowicielko chorych i Matko Nadziei, módl się za nami. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.